Дорогие друзья, ну вот оно хорошо разгорелось теперь. Вот теперь горит, работает, все просто отлично. Никаких выхлопов нету, все просто замечательно, запахов и нету. Клиент просто доволен, что у него появился камин в доме. Он давно мечтал, ну вот, мечта сбылась. Вот еще облицует и будет вообще огонь. Самое главное, правильно собрано. Правильно собрано, все работает, никаких проблем нет, переживать незачем. Все просто отлично. Без обманов, без всего. Все затапливается, все проверяется, без всяких вот этих. Надо ему посохнуть. Собираем, затапливаем, проверяем на мокрую, на сырую, на холодную, чтобы он себя показал, чтобы все было отлично. Чтобы клиент был, как сказать, доволен, что у него никаких проблем не будет. Вот так. Кому надо, пишите, звоните, и вам соберем. Вот видите, как все вытягивает, гудит даже.